торт, который они ждут каждый Новый год. Сейчас где-то примерно 8:45. В 9 часов начнутся фейерверки. Тут много людей. Их чуть-чуть видно. И вот мужик. Дайте взять несколько фоточек. Огонь очень большой. Примерно этажей 5. Или даже 6. Смотря откуда считать. А если с дымом, так все 10. О, все. С Новым годом!